Всем привет, это NoWord Channel, и сегодняшняя тема этого видео — ремонт рулевой рейки на автомобиле Toyota BB второго поколения 2011 года. Стук рулевой рейки у данного автомобиля и у схожих с ним — это болячка. Там выходит из строя втулка, которую необходимо менять. Вот сегодня мы попробуем ее поменять. Итак, значит, в первую очередь нужно будет снять колесо, отсоединить рулевой наконечник от ступицы, выкрутить рулевую тягу, ну а там уже попытаемся добраться и до самой втулки. Так, колесо мы сняли, руль полностью вывернули в правую сторону, чтобы у нас вся вот эта рулевая система вытянулась. Сейчас будем отсоединять рулевой наконечник от ступицы. Так, судя по хомутам на пыльнике, особенно по дальнему, не знаю, видно на видео или нет, но хомут стоит уже не штатный, обычный пластиковый хомут. Значит, сюда уже лазили, что-то делали. Может быть, даже уже и втулку меняли. Скоро узнаем. Итак, рулевой наконечник мы выбили. Сразу скажу, что легче его выбить, если ступица будет поднята. Потому что вот в таком выпущенном положении получается, ну, сильный напряг идет на рулевой наконечник, и его очень тяжело вытащить из ступицы. Поэтому сама машина у меня стоит на подпорке, а под рычаг снизу я ставил домкрат, поднимал рычаг, и соответственно так наконечник практически сразу же удалось вытащить. Сейчас будем пытаться снимать пыльник и уже снимать тягу. Так, пыльник я сдернул, вот она сама тяга, шток. Сейчас мы будем эту тягу откручивать. Пыльник я полностью снимать не хочу, потому что второго пыльника у меня нет запасного. Как-то так получилось, поэтому будем осторожно и аккуратно с этим пыльником, чтобы его назад вернуть. Откручивать тягу будем обычным разводным ключом. В некоторых сервисах существуют специальные ключи, но, как правило, они самодельные, специального у меня нет. Ну, насколько я знаю, обычным разводным тоже можно это сделать. Итак, тягу наконец удалось открутить. Вот она, уже в принципе руками вращается. Затянута она была, если честно, насмерть. Прям жестко, пришлось тут немножко придумывать, модифицировать. Пришлось вот этот ключик разводной вот таким вот способом как бы нарастить. Вот только с таким рычагом удалось открутить, но, к сожалению, не без травм. Вот, но оно того стоило, тяга открутилась. Это уже хорошо. Так, вот мы тягу открутили. Значит, вот он шток. Сейчас нужно будет провернуть руль в обратную сторону до упора, чтобы шток туда спрятался. А там внутри металлическая обойма. За обоймой наша втулка. Сейчас мы будем их вытягивать, собственно. Надо шток протереть от этой вот пыли, чтобы износа у штока не было. Втулка у нас немецкая, от BMW, оригинал. Номер втулки я нашел на драйве. Один человек, который тоже занимался этим ремонтом, подсказал, что она должна подходить полностью. Вот я ее заказал, она пришла. Сейчас попробуем. Как минимум по внутреннему сейчас мы ее примерим. Ну, по внутрику она, в принципе, прям четенько заходит. Плотничком. Ну, понятное дело, все это смажется еще смазкой. Я думаю, должно быть нормально. Так, значит, шток тяги у нас спрятался. Теперь смотрим, что у нас там. Так, втулочка. Ну вот,
Вот она. Я не знаю, на видео, наверное, не видно ни хрена. Короче говоря, в эту втулку, которая находится за железной вот этой обоймой, необходимо будет вкрутить два самореза для того, чтобы вытащить всю эту систему. То есть саморезы будут стоять под углом, соответственно, когда шток будет выходить наружу, он прется в саморезы, и вместе со всей вот этой втулкой, шайбой стопорной, оно все должно выйти наружу. Попробуем. Вот таким образом я вкрутил два самореза под углом. Сейчас подсвечу. Вот они стоят. Сейчас попробуем это дело вытолкнуть. Вроде бы удалось. Втулка у нас вылезла. Кстати говоря, хочу сказать, что втулка, которая здесь сейчас стоит, я уж не знаю, штатная она или уже мененная, но она капец как похожа на эту BMW-шную, которую я заказал. А еще у меня возникло небольшое такое подозрение, а вдруг у меня втулка в полном порядке, потому что, если честно, на вид это вот шайба стопорная. На вид она вроде как абсолютно целая. И износа на ней я никакого не наблюдаю. Потому что на старых моделях, получается тоже BB второго поколения, только до 2008 года выпуска, у них стояли другие втулки другого плана. И вот те другие втулки, да, реально убивались очень быстро, и ну постоянно приходилось их менять. Ну, то есть они даже внешне совсем иначе выглядели. После 2008 года, видимо, производители Toyota решили поставить новую втулку, потому что проблема действительно была серьезная. И стали уже ставить вот такие втулки. И вот теперь вопрос: а нужно ли было мне вообще ее менять? Что если у меня стук был не отсюда, а допустим тяга, наконечник, шаровая, может быть даже линка. Блин. Ну ладно, раз уже залез, будем менять. Вот такие две втулки. Слева у нас, которая стояла, родная, справа новая. Честно, на вид они, блин, ну в смысле вот эта старая, которую я снял, особо я не вижу в ней какой-то эллипсности, что какой-то износ. Но стук, если честно, прям жесткий, прям, блин, металлический стук идет. Ладно, попробуем поменять. Если стук останется, значит дело было не в ней, значит будем дальше искать. Так, резиночки я перекинул. Встали они, кстати говоря, идеально. Вот. Так как втулки немножко все-таки различаются, ну, внешний и внутренний диаметр одинаковый, длина немножко отличается, ну, ширина. Вот. Я все-таки с этого делаю вывод, что это стоит родная втулка еще заводская. Но тем не менее, у меня, соответственно, вопрос, почему завод Toyota не побеспокоился о том, чтобы выпустить данную втулку как отдельную запчасть, а BMW это сделали, и она еще идеально сюда подходит. Мне кажется, это какой-то заговор или типа того. Ну, либо, я не знаю, BMW заботится о Toyota. Как-то так. Ладно, будем ставить. Итак, втулку я туда установил.
шайбу фиксирующую я туда тоже установил. Да, еще такой момент, то есть как втулку, так и шайбу надо устанавливать на убранном штоке. Вот. И шайбу необходимо поставить ровно. То есть я для этого использовал вот этот удлинитель и головку. Я взял на 30, она в принципе по диаметру прям четенько вот так подходит. И небольшими постукиваниями молотка кольцо вот это садится стопорное. Сейчас попробуем выкрутить шток, протестировать, еще немножко смазки добавим. Вот я использовал обычный шрус. Вот, сейчас еще туда смазки бахну, чтобы уж наверняка. Смазки много не бывает. Посмотрим. Угу. Ну, как видим, шток вроде бы спокойно вылез, ни за что там не зацепился. А то я переживал, что я вот эту стопорную шайбу кривовато засадил. Ну, вроде норм. Ладно, собираем, прокатимся, посмотрим, помогло, не помогло. Итак, все собрал. Хомут на место пыльник я на место поставил, закрепил обыкновенным черным хомутом. В принципе, он на таком же и был, только на белом. Так, наконечник закрепили, установили. Сейчас посмотрим, нормально ли пыльник закреплен. Сейчас колесом пошевелю, посмотрю, не будет ли он выпадать, не выскочит ли он, в общем. Пыльник на месте, хомут на месте, все вроде держится. Ну, будем ставить колесо и тестировать. Ну что, в общем, я прокатился, протестировал, и чтобы вы думали, стук остался, ничего не изменилось, поэтому, скорее всего, родная втулка была целая, как я и предполагал, потому что, ну, когда она разбивается, она, как правило, становится не круглой, а уже такой эллипсоидной. В моем случае она была, в принципе, круглая, целая, все нормально. Вот, поэтому я так полагаю, что дело было не в ней, и все старания были впустую. Видимо, значит, что-то другое. Есть подозрение на линьки, потому что они слабенькие. Возможно, может быть, тяга. Сложно сказать. Значит, будем искать дальше. Но все равно, надеюсь, видео было полезно. Кому-то наверняка оно все равно пригодится. Ну, всем спасибо за просмотр.